Хочешь заработать миллион, открой свою церковь и стриги своих овец. В отношении религиозных психокультов украинское законодательство наиболее либеральное в Европе. Организовать секту имени себя любимого может практически любой всего за несколько дней. Обязательное условие ⁇ харизматичный лидер и оригинальное учение. Возможно ли доказать мошенничество под прикрытием Всемогущего ⁇ разбиралась Мария Вяткина. Ожидание конца света, надежды на электронные щиты, поиск космических каналов. Сознание родителей Алексея сильно изменилось после того, как они попали под влияние магнитной сети «Звезда Преображения». Уже больше двух лет его мать и отец молятся Ангелу Заткиилу и другим космическим владыкам чтобы человек, который изначально больше склонялся к православию и человек, которого больше интересовали восточные техники или, там, допустим, человека увлекали инопланетяне, чтобы каждый нашел свою. Товарищи авторы сделали абсолютно гремучую смесь всех возможных и невозможных религий, учений, там и эзотерика, и физика, и сапроматы, все, что вы хотите адепты обращают свои молитвы к негативно заряженному счету, дабы он защитил от ионного воздействия. Вместо оберега – превращение в удобную для лидеров организации марионетку. Они начали уходить как в другую сторону, у них начало изменяться сознание. Они начали лгать там мне, я говорю, куда вы берете деньги? Они говорят, ну вот нам надо деньги на вот это, вот это, вот это. Хотя впоследствии эти деньги уходили все в эту как бы, организацию. Аппетиты пасторов растут. Раньше за уплаченные десятины покупали машины. Сегодня на повестке дня недвижимость. По словам родственников пострадавших, светило магнитной сети внушают своим адептам, что скоро конец света. Спасутся только избранные, кто будет жить возле Бахчисарая. Вложите средства в недешевую крымскую землю, чтобы построить там храм, и будет вам счастье. Кто будет финансировать эту стройку mm -hmm. сейчас, понимаешь? Ну вот три человека уже есть, девочки, они, значит, э, кто там у нас, Новосибирск, Москва и Петрозавод. Вот они тоже, как и вы, хотят вступить в этот наш пай земельный. Mm -hmm. Уплачено 25 тысяч долларов, надо вот у Игоря Васильевича, он в курсе дела, и Валера сколько у нас долг еще в банке остался, понимаешь, потому что какую-то сумму маленькую собрали люди, ну там по 200 долларов сбрасывали, ну правда один кто-то 10 тысяч долларов заплатил. Ну, в общем, надо узнать долг, надо вернуть в банк долг, и потом, если начинать строительство... Но мало купить индульгенцию, спасение еще нужно заработать. Последователи религиозного культа собственными руками построили ашрам, особняк недалеко от Севастополя. Такое себе общежитие, где все общее и в то же время ничье. Допуск к святому месту только после отречения от материальных благ. Конечно, в пользу организаторов учения. Вот это наш зал. Вот это вот, в таком варианте, это нормально. Это все своими руками, все комнаты, все потолки, все это, салаты, вот это роспись нет у нас такого ограничения, нет точного направления вероисповедания. У нас все одно. То есть если человек что-то имел сам, да, вот семью, да, квартиру, дачу, то это э, его личное и это плохо. То есть все должно быть в общине, то есть все должно быть общее. Вербовкой новых звезд преображения в Днепропетровске занимается преподаватель одного из технических университетов. На его удочку чаще всего попадаются немолодые люди, увлекающиеся эзотерикой. Здоровье, долголетие и счастье – болевые точки, по которым бьет продавец Бога. Украинские законы позволяют противостоять психологическому насилию. Можно непосредственно саму религиозную общину, религиозную организацию привлечь к ответственности, можно ее и э, закрыть, приостановить ее действия. И если будет доказано, что э, правам граждан, которые э, в эту секту, либо религиозную организацию включаются, подключаются к работе, э, их имуществу, либо им лично причиняется какой-либо вред материальный, моральный. Силовые структуры чаще всего не видят в деяниях духовных вождей ничего противозаконного. Ведь доказать воздействие гипноза и злоупотребление доверием не так уж и просто. Зачем же тогда портить положительную отчетность нераскрытыми преступлениями? С 2006 года по настоящее время каких-либо возбужденных дел, находящихся в производстве в следственных подразделениях по преступлениям, связанных с религиозными культами, в Днепропетровской области в данный момент нет. Для реабилитации члена секты нужна от двух до пяти лет. И до сих пор самым эффективным способом в борьбе с психокультами является абсолютный запрет контактировать с их представителями. А еще заботьтесь о своих близких, советуют психологи. В трудное время душевного разлада вы должны оказаться рядом с ними быстрее расторопных пасторов. Мария Вяткина, Александр Лянкевич, Дмитрий Катков, студия «Акцент Медиа».